объяснить, почему вот такой ажиотаж вокруг меня. Я, я не там времени у вас займу, э, чтобы вы просто понимали вот эту картину, почему сейчас суда в сутки дают, почему с простой банальной хулиганки просто выросло покушение там на, на сотрудников. Э, Значит, э, в 22 году, когда началась пол полномасштабная война, ну, так, так получилось, что ну, я, я собрал огромное количество людей, которые были уже вооружены, мы знали, четко, что идет колонна уже на правое. Ну, мы там, нам уже показали, где там занимать позиции, оборону, все. Получается, ну, мы, нам уже даже уже сказали, там, что где-то часа через два-три, короче, колонна будет уже под броварами. Мы занимали там всю оборону всего Украины. Всю... Чтобы вы поймали, с тех людей, кто там занимал эту ну, оборону, были, ну, Добровольцы, добровольцы было, была часть там 75, и подъехала часть, короче, СБУ Альфа. Там было четыре экипажа. Вот это все, кто был на э, обороне проворот. Короче, примерно где-то в часов 9 вечера к нам прибегают. Полиции не было вообще, хотя полиция должна была знать. Где-то часов 10 вечера к нам э, прибегают, пробегают, ну там, где мы ворону к нам пробегают два полицейских с нашего уголовного И заявляют, что там, ну, свидетели, мы показания давали, нас опрашивали уже потом. Ну я сейчас забираю на момент, потому что там и начальника милиции, и Бородкова сняли. И эти два парня, короче, говорят, ребята, мы, короче, мы с вами, ну, говорит, весь район собирается сдаваться. Мы как ну, ушел. Я говорю, ну, там полковник да, и он попросил, чтобы я с собой взял еще 10 человек на И мы на двух джипах, короче, туда приехали, в райдел. вышел начальник, начальник райдела. И он тут же что, и при, нас, там свидетели есть, они все давали показания, кто был туда все. И оно сейчас есть там у дуга, эти показания. Все. Вот он вышел и говорит, вы говорит, дурачки, говорит, вас сейчас поубивают, лучше сдавайтесь. И, короче, нас поменяют, мы садимся, мы город не удержим. Сдавайте все. Ну, нашел, нашел бойцы Альфы, короче, надавали ему пиндюлей прям, ну, там, на улице. Сказали, есть там какие-то, ну, еще там патроны, чем защищаться. Ну, они там повыносили, там, взяли все. Ну, и опять же, эти бойцы Альфы, короче, поставили джип с пулеметом, мы приказали. Не дай бог, кто-то хоть один выйдет. Короче, вам хана. Я просто был свидетелем этого всего, также я и, ну, тоже там добровольцы. У нас потом опрашивали, даже, ну, поднимал этот вопрос, почему я по ну, потихоньку. Все, кто себя как проявлял в тот момент, все были, были записаны на всех уголовных делах. Просто что я получился как и свидетелем, и очевидцем этого всего, что... И теперь я живу, вот это сейчас расправа идет. Расправа мне теперь от, ну, от, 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 полиции за то, что я видел, давал показания все. и все. дело такого рода, колонну мы эту отбили, мы там двое суток у нас боль был, там тоже и потерь. Был. Ну, колонну мы отбили без, без, без полиции ничего, своими силами. довольно до После этого там нас уже собирали, как уже когда уже колонну эту отбили, там прошло пару-тройку недель. Приезжали нас, мы там место СБУ, там нас человек 15 давали, кто, кто видел, как все. Мы давали эти показания. почему там его ну, и начальника милиции по-тихому сняли. Дальше эти дела, ну, я задавал вопрос, а чего там не отвечают. Ну, мне сказали, время пройдет, эти материалы, эти документы все поднимутся и все ответят сполна, Кто себя как вел, что. А сейчас я просто понимаю, что это... Расправа надо мной. вот просто расправа. Они знают, как я себя провел, они знают, как они себя вели, и все это знают. Проварах, вот, вот это дело, ну, знают все, оно ну, вышло уже далеко. И вот это беспредел, я столкнулся с этим. Они говорят, я опасный для общества. А я это общество два года защищаю. Два года у меня все есть послужной список. Какие операции я проводил? Ну, как-то так у меня ну, получалось, и в моих побратимах. Везде мы были, там, где тяжело, там, там была моя везде группа. Сейчас приехал, понятно, ну, я, я спотыкнулся, ну, там, выпивший был, я это не откажу. Ну, там хулиганка, ну, все сделали, что якобы <coughs> покушение, все, хотя там этого не было. Ну, я еще раз говорю, что это просто вот расправа над на, на патриотами, на теми, кто что-то делает. Просто я, я вас прошу, дайте мне пометить мне на события зобовязаны. Я приеду, опять же, воевать, мой батальон стоит сейчас на покров. Все, надо будет на, на суд, я, я всегда приеду.